Уважаемые участники, посетители и визиторы наши, рады вас приветствовать на вебинаре «Инвестиционные обязательства бизнеса ОЭ». Меня зовут Ксения Шпетова. Да, сначала начнем с представлений. Рада приветствовать нашу гостью, прекрасную Ирину Рыжакову. Ирина – юрист, магистр права в Бирмингемском университете, а также управляющий партнер компании Make Fortune. Ирина специализируется на корпоративном праве, на сделках, слияниях и поглощениях, а также на законодательстве по анти-мани лондерингу. Да, Ирина, рада вас приветствовать. Расскажите нам, пожалуйста, чуть-чуть, дайте вводное слово, да, и начнем. Слушай, ну, во-первых, большое спасибо тебе за столь внушающее представление. Давай тогда я представлю тебя. С нами в качестве модератора Ксения Шперлинг. Ксения является директором по развитию компании Realo. Это правовая база знаний законов ОЭ, и мы об этом очень подробно расскажем в течение нашего вебинара. Большое спасибо, Ксюша, за то, что ты сегодня наш модератор. Я уверена, что будет очень интересно и познавательно. Пожалуйста, Ирина, всегда пожалуйста. Ну что ж, начнем с НДС и корпоративного налога. Ирина, скажите, пожалуйста, да, НДС, он был введен в 2018 году, базовое, да, что мы знаем, скорее всего, все знают документы. Введен в 2018 году, ставка 5%, есть 0%, есть out of scope. Что там с отчетностью? Что должен бизнес, какие дедлайны соблюдать и какие связаны с этим нюансы? Ксюша, ну вот ты так много знаешь, с тобой неинтересно. Да, действительно, налог у нас действует, вступил в силу 2019 года. Стандартная ставка 5%, однако для некоторых товаров и услуг есть ставка 0%. И всем известно, что налог этот, он косвенный, то есть основная задача – переложить время по несению этого налога на конечных потребителей. НДС, стандартный налоговый период, составляет 3 месяца. Да, но вот это не единственное, что может вам предложить налоговая. Налоговая на самом деле может вам предложить налоговый период месяц или 6 месяцев. Когда это происходит? В том случае, если ваши обороты значительно выше стандартных или значительно ниже стандартных. Да, для крупнейших налогоплательщиков налоговый период составляет 1 месяц, и, соответственно, декларацию они сдавать должны каждый месяц, и платить налог должны до 28 числа месяца следующего за отчетным. Неплохая такая нагрузка на бухгалтера. Да, ну, я думаю, что у них есть, коль скоро они так много зарабатывают, они могут себе позволить. Согласна. Вот. Уменьшенный налоговый период тоже возможен, если, к примеру, у вас 1, 2, скажем, 2 инвойса стандартно раз в полгода, то налоговая может тоже это учесть и выписать вам налоговый период 6 месяцев, что, соответственно, административные расходы на поддержку вашего бизнеса уменьшит. Что касается НДС. Усвоили, получается, сдавать отчеты по НДС нужно 4 раза в год, да, каждый 4-й месяц до 28 числа мы с вами сдаем эти отчеты, да, помним, сделайте себе пометки и обязательно в чек-листе мы эту информацию прописали, чтобы была у вас ваша собственная настольная книга. Ирин, ну, животрепещущий вопрос не могу не задать, да, штрафы, все вокруг говорят, штрафы, а что мне за это будет? Особенно я слышу часто от собственников бизнеса, ну вот я не соблюдаю этот закон, а что мне за это будет? Так вот, Ирина, что будет за нарушение подачи декларации? За нарушение срока? Ну, начнем с того, что бизнес в ОАЭ прекрасно знает, что штрафы здесь существенны. Да, любое нарушение влечет за собой штрафы. Мы к таким штрафам, наверное, может быть, не привыкли в какой-то части. Здесь они довольно серьезные, поэтому нарушать здесь дорого. За несвоевременную регистрацию в качестве плательщика НДС штраф 10 тысяч дирхам. Ого. Да, за несвоевременную сдачу декларации по НДС штраф 1000 дирхам. За просрочку уплаты налога единовременный штраф 2 месяца за первый месяц и потом 4 месяца за каждый последующий. 2%. Да, 2%, прошу прощения, да. Но смотрите, очень важно, что вот эти вот штрафы, они меняются в зависимости от того, добровольно вы раскрываете ошибку или ее находит налоговая. Если эту ошибку находит налоговая, то штрафы в значительной степени увеличиваются. Поэтому если все-таки такой
такое случилось, что была обнаружена ошибка, лучше не сидеть и не ждать, что авось не заметят, да, лучше исправить. В любом случае всегда лучше, чтобы была отчетность корректно сдана, вот, потому что в противном случае штрафы в значительной степени будут увеличены. Поняла. То есть если даже подали декларацию и вдруг обнаружили ошибку, лучше исправить самостоятельно. Признаться, да, прийти с повинной и сказать: простите, простите, кажется, я накосячил. Ну, с кем не бывает, да, это жизнь. Спасибо, Ирин, спасибо, вполне понятно, все объяснили. Про корпоративный налог. Вот про корпоративный налог из каждого утюга, из каждого телеграм-канала все обо всем говорят: новый налог в ОАЭ. Но на самом деле, положа руку на сердце, если честно, ну, он, конечно, новый, потому что сейчас мы будем сдавать первую большинство компаний, вот так вот скажем, да, будем сдавать первую налоговую декларацию за 2024 год. Но бизнес к этому налогу был готов уже давно, уже почти 3 года, да, в 2022 году был анонсирован федеральный закон номер 47. Да, Какие здесь есть, да, какие здесь есть подводные камни? Ирина, поделитесь, пожалуйста, вашим опытом. Ну, начнем с основных отличий. Например, по налогу на добавленную стоимость далеко не каждый бизнес должен регистрироваться в качестве налогоплательщика. Зарегистрироваться должны только те, кто действительно подлежат налогообложению НДС. А это весь тот бизнес, который работает, как правило, в ОАЭ. Вот. Что касается корпоративного налога, то здесь зарегистрированы должны быть абсолютно все, то есть любой бизнес. И, соответственно, сдавать декларацию тоже нужно будет всем, неважно. 0 у вас прибыли, вообще у вас убыток, маленький вы бизнес, совсем не работаете, счет у вас закрыт, компания была зарегистрирована в течение налогового периода, значит, она обязана сдавать налоговую декларацию. Вот это основное отличие. Сейчас, секундочку, я верну слайд. Вот. Теперь, что касается сдачи отчетности. Здесь нужно понимать, что налоговый период для всех стандартный, 1 год. Да, и сдавать декларацию нужно по истечению, точнее, до истечения 9 месяцев после окончания налогового периода. Единственный момент, и я думаю, что многим нашим слушателям об этом известно, что в ОАЭ налоговые периоды, они нестандартные. То есть компания может иметь налоговый период, который соответствует календарному году, а может иметь налоговый период, допустим, с марта по февраль. И это довольно-таки часто распространенная ситуация. С чем это было связано? С тем, что ОАЭ – это хаб, это место, где бизнес существует со всего мира, да, и поэтому, как правило, компании, которые, к примеру, американские, да, то они всегда пытаются соотнести вот эти налоговые периоды со своими материнскими компаниями или так, как им привычно. Поэтому налоговая в этой части довольно-таки гибкая, понимает, что есть такие нужды, и поэтому разрешает устанавливать налоговые периоды, в том числе, кстати говоря, их можно поменять, то есть они могут быть изначально в соответствии с нормативными документами, там, с меморандума, но его всегда можно поменять, если вы обоснуете, что это действительно и для налоговой, и для вашего бизнеса принесет только пользу. Насколько я помню, что финансовый период, да, отчетный период, финансовый год должен быть закреплен в уставе, в Memorandum of Association. Да, все верно. Финансовый год закрепляется всегда в уставе. Сейчас надо сказать, что, допустим, некоторые фризоны, как, например, Ривза, да, у них ранее тоже был в разнобой финансовый год, он начинался с того места, когда компания была зарегистрирована. Затем вот они сейчас стали выпускать обновленные уставы для всех компаний, которые продляют лицензию, то есть они закрепляют там финансовый год. Это была такая просьба-требование налогового органа. Налоговой, конечно, неудобно, да, когда все в разнобой. Надо, чтобы было более или менее соотносилось там, с общей массой. И календарный год – это наиболее частый финансовый период, конечно, да. Ирина, я тут немножко прям, наверное, перейду к вопросу в режиме лайв. У нас Василий Сидоров спрашивает, в том числе для фризон нам нужно сдавать отчетность по корпоративному налогу? Обязательно, обязательно. Любые компании, независимо от того, где вы зарегистрированы, вы должны быть, в первую очередь, должны встать на учет в качестве налогоплательщика. Сейчас
это в течение 3 месяцев с момента регистрации компании. То есть на текущий момент все компании, которые были зарегистрированы более 3 месяцев назад, уже должны давным-давно стоять на учете. Мгм. А вот если новенькие, то у них есть 3 месяца. Причем, вот что важно Вот, да, отметить. про 3 месяца расскажите, пожалуйста, Ирина. Да, Важный смотрите, момент. 3 месяца. Как налоговая отчитывает эти 3 месяца? Налоговые 3 месяца отчитывает далеко не всегда с даты выпуска вашей лицензии. Налоговая берет самый ранний период, когда компания приняла решение о регистрации. О чем это говорит? Например, у вас существует временной промежуток между датом выпуска меморандума и датом выпуска лицензии. Такое иногда бывает. И на практике, в общем, довольно часто. И вот налоговая будет ориентироваться на самую раннюю дату. Пожалуйста, Вот это поворот. да, внимательно ознакомьтесь с теми документами, которые у вас есть, регистрационными, найдите самую раннюю дату, допустим, там может быть решение о создании, потом меморандум и в конце концов лицензия. Вот самая ранняя дата из этих документов для налоговой будет считаться starting point, чтобы исчислять срок. То есть важно запомнить, что это именно в законе прописано 90 дней, 3 месяца, прошу прощения, в законе прописано 3 месяца, а не 90 дней, и в законе, да, прописано, что вот эти вот 3 даты, смотрите на самую раннюю из них, не обязательно после 3 месяца после выпуска лицензии. Очень важный момент и важный совет, который большинству может сэкономить 10 тысяч дирхам. Так что да, пометьте, пожалуйста, себе. Этот пункт можно посмотреть в законе. Если будут какие-то вопросы, да, закон не сможете найти, то тоже обращайтесь к нам, особенно к РИАЛО, мы специалисты в законах. Все подскажем, расскажем, ссылочку пришлем. Спасибо большое. Ирин, тут еще из вопросов интересуется корпоративным налогом для фрилансеров. То есть мы поговорили о компаниях. А что делать фрилансерам? Вот фотографу, Смотрите, да, например. фрилансеры – это физические лица, которые занимаются предпринимательской деятельностью. Правила таковы, что корпоративный налог распространяется также и на таких лиц, но при определенных условиях. А если вдруг выручка годовая фрилансера составляет 1 миллиона дирхам, он может забыть про этот налог, ему не нужно не регистрироваться, не сдавать, соответственно, отчетность. Если вдруг его выручка больше 1 миллиона дирхам и не превышает 3 миллионов дирхам, тогда он может воспользоваться льготой для малого бизнеса. Ему все же придется сдать налоговую отчетность, но ставка к уплате будет 0, то есть ничего платить не придется. Нужно будет немножко лишь поработать, вот, или там заплатить кому-то деньги, чтобы помогли сдать отчетность. Вот. Но закон не делает различия для физических лиц и компаний. Закон делает различия для того, занимается ли лицо предпринимательской деятельностью или нет. То есть, кто занимается предпринимательской деятельностью, даже если это физическое лицо, то оно обязательно должно стать на учет и, соответственно, платить налог. Интересно. Тут еще Юлия у нас спрашивает, подскажите, пожалуйста, можно ли самостоятельно подать декларацию по корпоративному налогу, если в 2024 был нулевой оборот? На самом деле важный вопрос, потому что я общалась с многими представителями бизнеса, которые в 2024 году компанию учредили, но находились в процессе открытия счета. Ну, мы с вами знаем, что достаточно распространенная проблема, да, для некоторых людей, для некоторых компаний открыть банковский счет. Что делать, Ирина, если обороты компании были нулевые, или, да, если прибыль была нулевая, были только какие-то расходы в 2024 году, декларацию нужно, не нужно? Декларацию сдавать всегда нужно. Вы можете сделать это самостоятельно. Делается это через портал FTA. Единственный момент, очень важный, почему мы рекомендуем либо предварительно, прежде чем самостоятельно этим заниматься, все-таки взять хоть какую-то консультацию или, окей, самостоятельно изучите закон, потому что есть очень много нюансов. К примеру, компания, допустим, если вы воспользуетесь льготой Small Business Relief, то декларация упрощенная, там вам нужно ответить условно на 10-15 вопросов. Надо отметить, кстати, что вот сама форма декларации в виде квиза, да, то есть вам есть вопросы, на которые вы отвечаете. Вот. Теперь, допустим, вы решили, окей, у меня не больше 3 миллионов дирхамов в год выручка, я тогда воспользуюсь Small Business Relief, заполню эту упрощенную декларацию, как бы и все, я молодец, я справился. Это действительно хорошо, что вот такое государство делает послабление для малого бизнеса, однако есть свои последствия, когда люди пользуются этим Small Business Relief, они не могут, соответственно, убытки, которые у них возникли в этом отчетном периоде, они не могут потом переносить на будущие отчетные периоды. Поэтому если вы делаете убытки,
и планируете эти убытки затем зачитывать в следующие налоговые периоды, пожалуйста, подумайте, согласны ли вы делать эту упрощенную декларацию, потому что, да, с одной стороны, здесь и сейчас это вам облегчит вашу задачу, и там вы потратите меньше времени, может быть, денег, но в будущем, возможно, вы потеряете гораздо больше. То есть есть свои нюансы, которые всегда нужно учитывать. Интересно, я, кстати, об этом не знала. Это какая-то практическая фишка. Спасибо, Ирин, что рассказали, поделились с этим. То есть резюмирую, да, если даже компания маленькая, убыточная, без оборотов, без счета, декларацию по корпоративному налогу сдавать нужно обязательно всем. Смотрите на ваш МОА, там написан ваш финансовый год, и в течение 9 месяцев после окончания финансового года, пожалуйста, сдавайте декларацию в Федеральное налоговое управление, FTA. Отлично, понятно, и даже с фрилансерами разобрались. Я вижу, что здесь у нас коллеги спрашивают, Наталья Романова спрашивает про штрафы, да, зависят ли они от срока просрочки. Кстати говоря, мы, кажется, поговорили про штрафы или нет? Или я... Так, по штрафу по корпоративному налогу мы не поговорили. Опять за несвоевременную регистрацию тот же самый штраф 10 тысяч дирхам, он вот общий за отсутствие регистрации. Теперь штраф за невыплату налога здесь немножко отличается, он составляет 14% годовых от вот суммы, неуплаченной вовремя. Опять-таки большое значение имеет, сами вы сделаете voluntary disclosure или налоговая это обнаружит. Если voluntary disclosure, тогда вот так вот 14% заплатите. Если же это обнаруживает налоговая, то сразу получите единовременный штраф 15% и плюс еще дополнительно вот те же самые 14%. Так, ну и вот что здесь важно знать, смотрите, давайте мы вот сейчас обратим на это внимание. Тот бизнес, который приходил сюда еще до 2023 года, поскольку не было корпоративного налога и далеко не все должны были регистрироваться в качестве плательщиков НДС, люди довольно-таки легко относились к тому, что нужно вести бухгалтерский учет. Сейчас существует штраф за неведение бухгалтерского учета. То есть вот начиная с 2023 года, ну уж точно с 2024 года, все-таки ведение бухгалтерского учета это must have, это не хочу, не хочу, это не там, не у меня одна операция, бог с ней. Даже если у вас одна операция, будьте добры, пожалуйста, книги бухгалтерские ведите. Все должно быть в соответствии с международными стандартами. Если вы малый средний бизнес, вы можете делать по международным стандартам для малого среднего бизнеса, да, не по полному IFRS. Вот. Но тем не менее, вы всегда должны это делать, а если вы не ведете бухгалтерский учет, то штраф составит 10 тысяч дирхам. Да, да, нелегко живется бизнесу, и на самом деле вижу, что от Ольги, да, вопрос, а как живут компании, маленькие, убыточные? Ольга, это прям крик души. Ну, они налог платить не будут, да, просто им нужно все-таки правильно вести свои книги и отчитываться, да, налог платить они не будут. То есть в этой части, конечно, особенно если у них в том числе нету операций внутри ОАЭ, вроде бы как с точки зрения нагрузки на бизнес, это для них только увеличивает некоторые административные расходы. Ну, на ведение бухгалтерии. Поняла. А на самом деле, знаете, какой еще вопрос? Встречала таких предпринимателей, которые говорят, инвойсы сохраняю, бухгалтерский учет веду в Excel. Это, знаете, как сейчас тренд такой, норм или стрём? Что скажете? Можно ли в Excel вообще вести бухучет? Смотрите, формально, если у вас действительно на весь год 10 операций, может быть, вы это и можете себе позволить. Да, но я очень сильно сомневаюсь, что на практике это возможно, потому что у вас есть расходы. Если вы вдруг расходы хотите принять к учету для уменьшения налогооблагаемой базы, то здесь все-таки все гораздо сложнее. И поэтому я боюсь, что либо вы должны быть супер профи в Excel, где вы сможете как-то настроить программу так, чтобы она вам сама определяла какие-то правила, писала, определяла, куда-то разносила, но на деле это на самом деле очень сложно, да, потому что все-таки бизнес, если у него более или менее активная деятельность, есть расходы, и налог нужно рассчитывать, но я не представляю. И потом, знаете, вот бухгалтерские программы, софтвер, которые есть, они ведь не такие дорогие, там, что стоит Zoho? 1134 дирхама в год, это, мне кажется, очень демократичная цена, с учетом того, что штраф за неведение бухгалтерского учета 10 тысяч, да, поэтому я так не вижу, если честно, смысла в Excel, когда есть для этого софтвер, одобренный FTA, и который содержит в себе все необходимые черты в соответствии с законодательством ОАЭ. Поэтому, но если вы особый любитель Excel, то
Это ваше право. Но будьте готовы, что FTA может прийти и попросить, да, финансовой отчетности, вообще подтвердить ту налогооблагаемую прибыль, которую вы рассчитали. Вот тоже вижу вопрос от Амины. Есть ли требования по ведению бухучета, программного обеспечения, документированию первичных документов? Да, конечно, есть. Да, они прописаны у нас в законодательстве. И есть, Да. как Ирина сказала, перечень сертифицированного программного обеспечения, который FTA одобрила. И он есть на сайте На FTA, сайте. да, вы всегда можете обратиться на сайт FTA, там есть перечень этого оборудования. Слушай, вот я вижу, у нас очень много вопросов, Да. на самом деле это очень здорово. Друзья, мы наверняка не успеем ответить на все, потому что у нас еще есть что вам рассказать, мы кое-что запланировали. Поэтому что мы сделаем? Все ваши вопросы мы в обязательном порядке соберем, они все останутся в комментариях к этому видео, и затем мы вам ответим обязательно, свяжемся с вами лично по вашим учетным данным, когда вы регистрировались, и на все эти вопросы ответим. Не переживайте, мы это сделаем обязательно. Сейчас мы все не сможем сделать в течение вот этого вот часа. Спасибо, Ирин. Действительно, когда мы будем рассылать чек-листы, мы с каждым из вас свяжемся, и вы можете уже задать более предметные вопросы, проконсультируем. Движемся дальше. На самом деле, чуть-чуть еще, да, тему затрону вот этих вот всех отчетов. Много сказали, Ирин, много разных факторов. НДС каждый квартал, корпоративный налог раз в 9 месяцев, да, это все нужно следить и учитывать. Как вообще ваши клиенты, да, ведут бухгалтерский учет? Точнее, вы для них ведете бухгалтерский учет? Кто ваш основной клиент, кто к вам обращается? Ну, смотрите, у нас на самом деле клиенты очень разношерстные. Да, есть услуги, есть торговый бизнес. Эти услуги могут включать в себя как какой-то IT, software development. Это может включать в себя предоставление там любых маркетинговых услуг, консультационных услуг, real estate, брокеры и так далее и тому подобное. У нас даже есть девелоперы. То есть наши клиенты, они буквально из любых сфер. Есть у нас производство, вот, поэтому да, буквально из любых сфер деятельности. И, конечно, все они ведут, все мы им ведем бухгалтерский учет в соответствующем программном обеспечении, но это невозможно по-другому. Да, ну, слава богу, что это здесь реально не так уж и дорого. Ну да, на по самом сравнению деле... со всем остальным. Ух, облегчение, да, хоть где-то. Ну, на самом деле, правда, да, я тоже в бизнес-практике встречала, ну, по сути, два способа ведения бухгалтерии. Либо вы формируете in-house службу, да, бухгалтер, налоговик, как правило, туда входит, либо вы идете на аутсорс. На аутсорс, конечно, удобно, когда вы можете, особенно в начале бизнеса, да, на протяжении его развития, обратиться к специалистам, которые уже в курсе всех законодательных нюансов, в курсе всех процессуальных нюансов, потому что, на самом деле, законодательство ОАЭ иногда абстрактное, да, и требует уточнения на практике. Ну и на самом деле, что уж греха таить, хорошо, когда есть на кого спихнуть ответственность. Ну, кстати говоря, это действительно, мне кажется, вот очень большое преимущество, когда вы обращаетесь к компании, это всегда проще, там, например, вот на вас наложат штраф, да, с этой компанией вы что-то можете, в соответствии, конечно, с вашим договором, по крайней мере, можете что-то потребовать. Если вдруг виноват сотрудник, то сотрудника вы 10 тысяч дирхам точно уж не вычтете. Ну да, всегда. Но навряд ли это возможно. Да. Всегда есть кого спросить. И главное, что да, ответственность как бы тут между коммерческими компаниями. Коллеги, сейчас такой момент, когда модераторы в чате пришлют ссылочку на WhatsApp компании Make Fortune. Если есть у вас потребность в бухгалтерском и налоговом сопровождении, то, пожалуйста, обращайтесь. Можете, если вы смотрите с лэптопа, с телефона, QR-код считать, тут же попадете на WhatsApp, либо переходите, пожалуйста, по ссылочке, которая будет в комментариях. Пишите, и менеджеры компании Make Fortune проконсультируют вас. Все вопросы вы можете продублировать туда сейчас, которые вы пишете, да, чтобы они точно не остались без ответа, потому что мы сейчас не сможем на все ответить. Ирина после вебинара обязательно каждый посмотрит. Спасибо вам большое, Ирина, за такую возможность. Бесплатная консультация, кстати, у Make Fortune, то есть стоимость рассчитают, расскажут, нужно, не нужно, фризона, не фризона, все эти нюансы будут раскрыты. Супер, спасибо. Я вернула еще на всякий случай слайд. Да, чтобы успели наши коллеги просканировать. А мы с вами движемся дальше. Сейчас я видела вопросы про финансовую отчетность и аудит. Коллеги, слежу за ними, да, сейчас поговорим про это. В ОЭ, я, по крайней мере, Ирина, не знаю, поправьте меня, так или не так, не слышала требований, да, что нужно подавать публичную финансовую отчетность, как, допустим, это делается в некоторых странах СНГ. Вы сдаете, публикуете, и каждый человек может ее посмотреть. Но, тем не менее,
нужно, вот мы ее готовим, да, мы ведем бухучет специального программного обеспечения. Что Мгм. дальше? Какая судьба финансовой отчетности? Так, ну давайте, раз вы затронули тему по поводу публичной Мгм. отчетности, то здесь, собственно говоря, правила такие же, как и во всем мире. Мгм. Публичную отчетность должны давать открытые акционерные общества, то есть это акционерные общества, которые привлекают денежные средства третьих лиц. Мгм. Да, они тоже должны делать это. Вот. Теперь, что касается обычных компаний. Ну, давайте мы, во-первых, скажем, что мы исходим из того, что основное количество наших клиентов это все-таки LLC, да? То есть мы говорим про них, потому что это реально 90%, если даже не 95% наших клиентов. Вот. Для LLC, если мы говорим про компании, которые зарегистрированы на мейнленде, то закон номер 32 о коммерческих компаниях прямо обязывает вас проводить, ежегодно назначать аудитора и проводить аудированную отчетность. Мгм. Прямо да не прямо. Почему? Потому что, ну вот, во-первых, надо понимать, что когда законы уважаемые законодатели формулируют, они руководствуются каким-то собственным представлением о том, как это должно звучать. Во-вторых, мы все-таки находимся в арабской стране, и поэтому нужно очень внимательно читать, как сформулировано. Вот. В данном случае по 32 закону там есть прямое указание, что если вдруг вы что-то не можете найти в LLC, вам что-то непонятно, пожалуйста, имейте в виду, что на правила LLC распространяются правила акционерных обществ. А вот в правилах по акционерным обществам там есть действительно прямая обязанность не позднее, чем через 4 месяца после истечения финансового года нужно сделать аудиторское заключение на финансовую отчетность и далее проводить собрание участников. Мгм. Мы сейчас с вами поговорили про mainland, то есть, получается, требования на уровне закона существуют, да, в этом Да, Federal Decree да. Law номер 32. Ага, но на практике, вот, допустим, в Европе есть отдельный орган, куда Да. я иду, как бизнес, и сдаю финансовую отчетность. А здесь как? Куда идти? Здесь закон обязывает сдавать, мы сейчас говорим для компании LLC на мейнленде, закон обязывает сдавать аудиторское заключение на финансовую отчетность, то есть все вместе, сдавать в налоговую службу в 2 случаях. Первый случай, если вы квалифицированное лицо фризона и вы претендуете на ставку 0% по корпоративному налогу при условии, что вы соблюдаете определенные требования. В нашем чек-листе это будет все прописано. Да. Вот, то тогда вы должны, получается, аудитор должен дать заключение, что да, действительно, вы всем требованиям этим соответствуете. Да? Никто не хочет на себя брать такую ответственность. Вот есть лицо, которое возьмет на себя ответственность, это аудитор, потому что налоговая всех проверить, конечно же, не сможет. И второй случай, если ваш турновер годовой составляет более 50 миллионов дирхам, то тогда тоже вы считаетесь уже не малым и средним предприятием, вы тоже должны сдавать вот эту вот аудированную финансовую отчетность вместе с налоговой декларацией по налогу на прибыль. Вот. Но кроме того, вы должны понимать, что всегда у вас эту отчетность может потребовать банк, любой контрагент, если у вас какие-то серьезные там government entities с вами хотят работать. Вот. Поэтому иметь аудированную отчетность это всегда приятно. Во-первых, вы сами убеждаетесь в том, правильно ли там, вы или ваш бухгалтер ведут бухгалтерский учет, это номер один. А номер два, вы в какой-то части снимаете с себя ответственность, потому что если аудитор сделал какое-то заключение, а вы ему заплатили за это деньги, а у него есть лицензия, он действует в соответствии с стандартом, то есть он несет ответственность за те выводы, которые он сделал в этом заключении. Поэтому я считаю, что даже вопроса не должно возникать. Допустим, если у вас выбор делать или не делать, делать нужно всегда. Вам это всегда будет плюсом. Это мы с вами сейчас поговорили по mainland. Про mainland, да. То есть на самом деле как бы нести отчетность в FTA, может быть, не всегда прямо нужно. Да? Закон де юра прописывает, что аудит в мейнленде проводить необходимо. Нести саму финансовую отчетность, тем более аудитированную, вроде никуда не надо просто декларацию, да, все декларации по 2 налогам, мы акциз здесь берем за скобки, потому что вряд ли сейчас присутствуют те компании, да, кто платит акциз, но при этом воспринимайте это как благо, потому что на самом деле вот стейкхолдеры
это банки, которые могут, да, вы кредиты у них можете попросить, ну или просто на самом деле счет, да, открыли, обслуживаетесь там. Это ваши инвесторы, это, может быть, бенефициары, которые непосредственно не принимают прямого операционного, да, управления, у которых нет. Они могут попросить аудит для себя, чтобы понять, ну и да, и вы как директор, чтобы быть уверенным, что ваш бухгалтер ай-яй-яй не косячит. Кстати говоря, по поводу аудита для банков, тут тоже не все так однозначно, как и все в этой стране. Вы, наверное, уже привыкли. Есть нюансы? Да, допустим, если вот мы сейчас с вами, вот я просто обозначила про кредит, если вы хотите или думаете сделать аппликацию на кредит в каком-то банке, банк не принимает любое аудиторское заключение, он принимает только аудиторское заключение определенных лиц, которые в этом банке получили соответствующую аттестацию. Да, например, во фризонах тоже есть такое в DMCC, они не принимают любое аудиторское заключение, только там, которая прошла аттестацию в DMCC, подтвердила свою квалификацию для того, чтобы они это делали. Вот с банками то же самое. Поэтому, и, соответственно, такие аудиторские заключения стоят несколько дороже, я бы сказала, значительно дороже, потому что это далеко не все, их там прям считанное количество компаний, которые могут, ну, может быть, штук 30, которые могут, да, делать такие заключения, но их не так много, на самом деле. Монополия, получается, Ну, в какой-то степени, да, вот, поэтому если вдруг вы собираетесь или планируете затем брать кредит, то сразу об этом заявляйте, потому что тогда вам нужны специализированные аудиторы, далеко не все могут это делать. Хороший, кстати, совет по поводу того, что можно сэкономить, чтобы 2 раза не платить за обычный аудит, да и еще и за специальный аудит для банка. Спасибо, Ирин, полезно. Мы проговорили про Mainland достаточно много. Что по фризонам, какие там особенности? По фризонам, смотрите. Во фризонах есть ряд фризон, которые прямо в своих регуляциях говорят о том, что, уважаемый резидент фризона, вы должны сдавать аудированную отчетность раз в год. И основанием для продления лицензии является тот факт, что вы эту отчетность сдали. И таким образом подтвердили, что вы действительно осуществляете деятельность в соответствии с видом деятельности, который обозначен в вашей лицензии, вообще добропорядочный и желаемый резидент этой фризоны. Вот. Такие фризоны в основном это, скажем, high-level фризоны, да, всем нам они известны. Это прежде всего DFC и DGM, потом, конечно же, DMCC, JAVZA, RAKES. Там аудит прямо обязательным в соответствии с регуляциями фризон. В некоторых фризонах нет прямого указания, вот, но, как мы уже с вами обговорили, в любой момент кто угодно может у вас запросить аудиторское заключение, вот, поэтому имейте в виду, да. И, кстати говоря, внимательно читайте еще свой меморандум. Допустим, вот вывза, да, там нет тоже прямого указания, там есть просто необходимость давать отчет о прибылях и убытках и баланс-шит во фризону раз в год. Однако вот в новых меморандумах, которые ИВЗА сейчас выпускает, я вижу, что у них там есть прямая обязанность тоже назначать аудитора. Поэтому внимательно читайте свои меморандумы, кроме того, что читайте регулирование фризон, читайте, что у вас написано в меморандумах. Если вдруг вы фризон-компания. Как раз таки Юрий Буланов то спрашивает, какие требования по аудиту для компаний, зарегистрированных в RAC ICC. Ну, RAC ICC это не фризоны, это офшор. Вот. И, соответственно, в RAC ICC там несколько другая ситуация. Да, в RAC ICC на самом деле, что касается аудита, то там нет такого прямой обязанности, да, поэтому это несколько другая ситуация. У нас офшорных клиентов по пальцам пересчитать одной руки, поэтому да. Вот. Юрий, если вдруг вам удается благополучно работать в RAC ICC, у вас работает счет, то вы большой счастливчик. Вообще-то сейчас это большая проблема, действительно трудность. Радуемся за Юрия. Юрий, спасибо большое за вопрос. Так, получается, мы с вами обсудили фризоны, да, и мы обсудили международные фризоны, DFC, DGM, у которых вообще свое законодательство, они вообще живут все по своему правилу. Да. Ясно. Резюмируя, аудит обязателен практически везде, да, кроме каких-то отдельных случаев. Что будет, если вдруг, ну, например, я компания, да, зарегистрирована в DMCC, и если я вдруг все-таки аудит не сделала и отчет не подала? Ну, если у вас нет других обязательств, например, подавать в FTA,
а только обязательства есть перед зоной, Мгм. то в первую очередь вы не продлите лицензию, ваша компания будет поставлена на холд. Мгм. Бизнесу здесь известно, что как только лицензия не продлевается, в первую очередь кто спрашивает? Банки, если, допустим, у вас есть на компанию там HRE какой-то, или если на компанию есть телефонные номера, все ставится на холд. То есть фактически вы не сможете осуществлять деятельность. Да. Да, поэтому это также существенно, как и, собственно говоря, лицензия. Поэтому вот в некоторых случаях тянуть до последнего – это очень плохая практика. Кстати, DMCC в том году тоже дало послабление для бизнеса. Вот эти вот 6 месяцев нужно было Мгм. сдать до июня, но они продлили до 9 месяцев, видимо, потому что была большая проблема. Может быть, у них слишком много сейчас резидентов, не могу сказать, но вот DMC, он в том году продлил эти сроки, да, такое бывает, но реально, ребят, не оставляйте на последний момент, потому что Мгм. вы такие не одни, и в авральном режиме никто вам не сделает качественно, вот, ну и в принципе сами будете страдать потом, когда в последний момент что-то загружать, штрафы, и проблемы никому не хочется. Да, или как попало составленный аудит, такое я тоже видела, когда, допустим, компании работают по агентской схеме, а за выручку была принята вообще общая сумма денежных поступлений. И это, конечно, ужасно смотреть на такого рода аудиторские заключения, поэтому как везде, а вы особенно выбирайте надежных поставщиков, провайдеров, в том числе Кстати, услуг аудита. здесь есть Мгм. вопрос по поводу, как проверить аудиторскую компанию, ее Мгм. предложение, есть ли аккредитация, какое ценообразование. Мгм. Но в первую очередь вы должны запросить эту лицензию, аккредитацию, потому что каждая компания аудиторская должна иметь лицензию, то есть вы должны эту лицензию запросить и проверить. Всегда можно проверить, активна ли лицензия, действительно там не подделка ли это. Мгм. На сайте DED вы всегда это можете сделать. Мгм. Вы нам, если напишите, мы вам дадим ссылку, где это можно сделать. И кроме всего прочего, запрашивайте также аккредитацию, то есть учредитель, там, руководитель компании, все аудиторы, которые подписывают аудиторское заключение, они должны иметь аккредитацию в ОЭ, они тоже это предоставляют всегда. Мгм. А вот тут еще вопрос от Амины. Компании с небольшими оборотами должны ли проводить аудит? Мы это косвенно на самом деле уже озвучили, да, но давайте зарезюмируем. Да, должны. Ну, то есть тут не важно, на самом деле, Мгм. большие обороты или Да. небольшие, важно, где вы зарегистрированы в первую очередь. Но Мгм. если, допустим, вы реально совсем уж маленький бизнес и зарегистрированы в какой-нибудь зоне Аджман Медиа Сити, условно, и вы понимаете, что никто вас не попросит, да, вы можете в этом году скипнуть эту функцию, вот, если у вас нет других обязательств, прямо предусмотренных законом, сдавать это Мгм. аудиторское заключение, допустим, вы не хотите воспользоваться льготой 0% по налогу на прибыль. Вот. Тогда да, наверное, если вы точно понимаете, что никто вас не попросит, и у банка вы там большие операции Мгм. не делаете, и другим никаким контрагентам вы ничего тоже не должны будете предоставить, то да, вы можете не делать. Ну, сделайте тогда, когда... Опять внимательно, пожалуйста, прочитайте меморандум. Мгм. Может быть, у вас там что-то сказано по-другому. Мгм. Ну, это, конечно же, не относится для Майнленда, Мгм. DFC, DMCC, Джавзы и ADGM. Да, Мгм. это у нас такие Ракес, столпы. Ракес, да. Да. Ну вот Ивза, которая как бы да, но как бы нет, но Мгм. тем не менее, да. Окей. Отлично. И Майдан, Исчерпывающе. кстати, тоже. Тоже Ну, то есть требует, их да? на самом деле, да, этих зон не так уж и мало. Мгм. Мгм. Поэтому будьте внимательны. Опять же, если есть какие-то вопросы, пишите, пожалуйста, коллегам Ирины из Make Fortune. Все расскажут, все подскажут, да, пока проанализируют вашу ситуацию. Скорее всего, попросят лицензию, чтобы комплексно посмотреть ваш вид деятельности, да, какая фризона зарегистрирована, и коллеги абсолютно бесплатно проконсультируют, нужен или не нужен аудит в вашем случае. Ну что ж, мы двигаемся дальше. Исчерпывающе проговорили про аудит. Есть специальные такие специфические, хочется применить слово, требования по UBO и AML. Да, это у нас UBO раскрытие конечного бенефициарного владельца, а AML это anti-money laundering. Ирин, вы тем более Да. специализируетесь на AML. Пожалуйста, расскажите нам. AML – это моя любовь. Но начну я с Давайте. UBO. Давайте быстро по этому вопросу, потому что на самом деле тут все гораздо проще. В декларациях про конечных бенефициарах скажем так, государство структурировало данную декларацию, и оно фактически подвело сдачу декларации к регистрации компании, либо к
продлению лицензии. Каждый раз, когда вы сдаете декларацию, когда вы, точнее, продлеваете лицензию, либо регистрируете компанию, независимо от того, в какой юрисдикции, вам всегда автоматически приходится заполнять декларацию о конечных бенефициарах. Вот, вы эту декларацию заполняете, и таким образом это, собственно говоря, часть процесса регистрации или продления лицензии, поэтому вы здесь как бы ошибку как таковую допустить не можете. Да. Почему это важно? Потому что далеко не всегда учредителями компании являются физические лица, очень часто структура довольно-таки сложная, не всегда прозрачная, вот, и государство, естественно, дело, опять-таки, для, прежде всего, соблюдения законодательства о противодействию денежных средств, полученных преступным путем, нужно контролировать вот конечных бенефициаров. Что касается AML законодательства. Ирина, а можно я прерву, задам вопрос? По UBO мне нужно самой контролировать и знать, куда идти с этим отчетом, или ко мне придут и скажут, попросят? По UBO фактически к вам придут. Вот. Допустим, либо у вас на портале, либо в Фризоне у вас будет висеть вот эта вот обязанность, что вы должны заполнить, но по факту это все, как я уже сказала, часть процесса регистрации компании или продления лицензии. То есть это все так структурировано, что вы не сможете это пропустить, у вас это не получится. Это хорошая новость, да, чтобы не переживать, чтобы всегда получить информацию. Вы сказали, что при открытии, да, у нас возникает вопрос о раскрытии этой информации и при обновлении. А лицензию мы обновляем каждый год. То есть, по сути, ежегодно, да, этот вопрос у нас будет вставать. Да, ну и при любых изменениях, кстати, допустим, вы меняете учредителя вашей компании, по факту это amendment, то же самое обновление, ну, только в другом виде, и вы, соответственно, тоже это делаете. То есть любые изменения в компании также, они всегда за собой ведут необходимость заполнения формы, который вам автоматически просто выпадет для заполнения. Отлично. Ирина, ну а теперь о любви, AML. Так, хорошо, о любви. Смотрите, анти-мани лондеринг – это действительно очень серьезное законодательство, и государство довольно-таки серьезно к нему подходит уже начиная с 2018 года, а теперь еще после 2024 года, да, в том году нас, по-моему, исключили из серого списка. Кажется. В феврале это было. Нас исключили из серого списка ФАТФ, что, конечно, для бизнеса, для инвестиций, для, в принципе, имиджа страны это большое достижение, да. И никто туда больше поступать не хочет. И государство действительно следит за тем, чтобы преступные деньги не поступали или в меньшей степени поступали в страну. Есть ряд профессий, которые, скажем так, являются профессиями высокого риска. Это так называемые нефинансовые компании и профессии. К ним относятся риэлторы, брокеры, затем торговцы цветными металлами, также аудиторы, бухгалтеры, юристы, там, корпоративные провайдеры. Они обязаны во-первых, зарегистрироваться на портале GoAML, и, во-вторых, они обязаны вести строгий учет всех своих клиентов, проводить KYC-процедуру, выяснять source of income своих клиентов. Они должны, соответственно, собирать всю информацию, выяснять место жительства, любую персональную информацию. И если вдруг обнаружится, что какой-то клиент или там, потенциальный клиент является или может являться потенциальным преступником, то тогда эти компании обязаны об этом сообщать в соответствующие органы власти. Да, и штрафы тоже довольно-таки серьезные, действительно очень серьезные в этой части. Вот вы видите на слайде, что там самый минимальный штраф это 50 тысяч дирхам, да, 100 тысяч дирхам это далеко не самый большой штраф. Если вдруг действительно будет обнаружена какая-то преступная активность, то тут вплоть до тюремного заключения. Да. Вот. И вот этому бизнесу, да, про который я говорила, в общем, если честно, то и всему бизнесу, если вы понимаете, что потенциально у вас есть high-risk клиенты, то нужно due diligence проводить этих клиентов, то есть проверять, вы должны знать своего клиента, да, эти все правила совершенно стандартные, принятые на мировом уровне, вы должны знать, кто является конечными бенефициарами вашего клиента, также вы должны назначать лицо, которое будет ответственно за соблюдение AML compliance. Вот, а также проводить оценку рисков своего бизнеса в части возможности отмывания денег.
Это что касается AML. Ну, я думаю, что те Мгм. компании, которые подлежат AML, они прекрасно об этом знают. Мне лишь бы хотелось отметить, что отчетность по AML тоже предусмотрена. Мгм. Это какая отчетность? Во-первых, это отчеты о подозрительных сделках, которые должны подаваться каждый раз, когда такая сделка вдруг возникает. То есть как некий сигнал, да, когда я вижу, что клиент потенциально опасен, не знаю, может быть, там Да. санкционные списки какие-то. Да, ну вот смотрите, по санкционным спискам Мгм. тоже не все так однозначно, поскольку ОАЭ следует только санкционным спискам ООН и вот Мгм. своим локальным спискам. То есть это действительно там преступники, террористы, которые включены и подтверждены на мировом уровне, да. Мгм. Вот. А что касается, допустим, санкций Евросоюза или еще каких-то государств отдельных, то здесь как государство ОЭ не следует таким санкциям. Вот, и, ну, в общем, да, смотрит на них, но опять смотрит, скажем, санкции, потому что вот большое количество таких санкций, они могут быть политически мотивированными. Да, да, да. Вот. Если мы говорим все-таки о каких-то там действительно преступлениях, то да, конечно, на это будет обращаться внимание. Вы не получите security approval, но если мы говорим про санкции, которые мотивированы как раз-таки политическими причинами, то с точки зрения государства, не банков, государства, Мгм. вы здесь желаемый резидент. Мгм. То есть правильно понимаю, что если я, допустим, real estate компания, продаю квартиру санкционному лицу, допустим, по списку Америки, мне об этом нужно сигнализировать? Я могу это сделать, я, скорее всего, могу это сделать, но мне нужно сигнализировать, да? Правильно уловила? Ну, у вас это не получится А, по одной простой причине, что у такого лица давно уже заблокированы счета. понятно. Вот, это реально на деле нельзя будет делать. Мгм. Мы с вами говорим, например, когда это лицо хочет купить здесь что-то, тогда да, тогда нужно сигнализировать, нужно, Мгм. ну, вот этот вот как раз сообщение, отчет о подозрительной транзакции, да, нужно Мгм. направлять, и там уже делать ресерч определенный, да, и там уже давать Мгм. это на усмотрение органа власти. Пусть он сам принимает решение, насколько это все серьезно, да, потому Мгм. что до какого-то определенного уровня можно принимать решения на уровне компании, а вот что-то более серьезное нужно отправлять наверх в Мгм. контролирующий орган, чтобы он принимал решение, так можно или нельзя. Это заметно по штрафам, на самом деле, то внимание, которое власти направляют именно в область законодательства по антимани лондерингу, да, тут вплоть до судебного, на самом деле, заключения, до тюремного заключения уголовной ответственности. На кого, кстати, это распространяется? На сотрудника, который провел сделку, или на руководителя, или, может быть, на оунера, на Ой, бенефициара? не дай бог. Не дай бог случится Тьфу-тьфу-тьфу. такое, да, допустим, что Мгм. действительно будет какой-то серьезный кейс по отмыванию денег или еще хуже, связанный с террористической направленностью, Мгм. тогда я должна вам сказать, под подозрение попадут все, то есть буквально вся компания, все ее сотрудники, Мгм. будет выявляться причастность каждого, вот, и если кто-то не досмотрел, степень вины тоже будет определяться каждого, но это действительно очень серьезно, Ну, это поэтому, суд, да? ну да, это все решается Мгм. через органы следствия и суда, но я просто хочу вам сказать, что не надо недооценивать вот эти вот обязанности для вот real estate брокеров, для тех, кто торгует с драгоценными камнями, металлами, не нужно на самом деле недооценивать всю серьезность того, что вы можете иметь дело с потенциально опасными клиентами, и это впоследствии Мгм. там перечеркнет весь ваш бизнес и, может быть, всю вашу дальнейшую деятельность. Мгм. То есть AML лучше прочитать тем компаниям, которые обязаны их соблюдать. Их, это я имею в виду законы в этой отрасли, лучше прочитать сразу же при открытии компании, чтобы не подстелить себе соломку. Да, да. Понятно. На самом деле, Ирина, вы мне рассказывали перед началом вебинара по поводу ужасного опросника, который присылается вам как к управляющему партнеру консалтинговой Да, компании. да, да, кстати говоря, Интересно. да, кроме, вот мы сейчас с вами говорили про подозрительные транзакции, кроме этого, раз в год эти компании проходят риск assessment review, Мгм. направляется через тоже портал Anti-Money Laundering опросник, где нужно буквально рассказать про всех
клиентов, подозрительных, неподозрительных, резидентов, нерезидентов, с кем вы работаете, какие вы им услуги осуществляли, вот, такой статистическую, скажем, информацию собирают, задают очень много каверзных вопросов, если не знать, то можно на них ответить неправильно, значит, они такие очень, ну, реально каверзные, вот, и опросник этот, там, порядка 300 вопросов, требует определенного времени, определенного внимания, да, вот раз в год мы такую делаем отчет. Это как психологический тест, когда каждый 5-й вопрос проверяет Да, правильность ответа. это точно, да. То есть если не собирать данные, если клиента не проверять, не проводить KYC, то, скорее всего, в конце года ждет полный провал. Вы просто не запомните. Ждет очень серьезные, как минимум, трудности. Как минимум трудности, да. Ну, соблюдать требования – это must-have. Если вы их соблюдаете, то вам впоследствии сделать этот отчет – это не проблема. Другое дело, что когда вы уже имеете, понимаете, что от вас хотят органы власти, вы уже заранее начинаете структурировать затем свой, скажем, менеджерский учет таким образом, что вам не нужно потом тратить много времени на сбор данных, потому что там спрашивают буквально вот количество транзакций по таким видам, количество транзакций по таким, стоимость транзакций, количество клиентов, а стоимость, сколько они заплатили, вот это вот все. И это все вот так вот переплетается, и да, если начинаешь, если все не четко, то это будет сразу видно, да, там. Понятно. Вижу вопрос от Алии про Ракез и деятельность, связанную с продажей ювелирных изделий. Да, вы подпадаете под действие этого законодательства, поэтому, Алия, советую вам его изучить. Но, кстати, как изучить, мы уже совсем скоро расскажем с помощью нашей системы Реало. Рады будем вам помочь. Ирина, ну что ж, двигаемся дальше. У нас практически завершающая тема – это защита персональных данных, да, какое ее правовое регулирование. В странах СНГ мы, опять же, почти привыкли к этому, да и в Европе в целом тоже. Какие особенности в ОЭ, кто должен соблюдать, а главное, мы же здесь говорим об отчетах, то есть есть какой-то специфический отчет, вы же не зря, наверное, включили эту тему в вебинар. Смотрите, почему я включила эту тему в вебинар, потому что она достаточно новая, и очень мало про нее кто знает, и мало кто понимает, что это следующая там, страница, да, когда государство начнет более пристально следить за соблюдением обязанностей и, соответственно, может вводить какие-то штрафы. Сейчас, слава богу, штрафов нет, но вот обсуждаются достаточно серьезные штрафы. Мы говорим с вами про защиту персональных данных. Стандарты защиты персональных данных есть во всех цивилизованных юрисдикциях, есть они и в ОАЭ. В 2022 году был принят закон, предполагалось, что до 2024 года будет переходный период, в 2024 году он начнет действовать. Вот, и, соответственно, будет какой-то контроль. Пока еще мы этого не видим, контроля мы не видим, да, но это не значит, что он не может появиться с минуты на минуту. Да. Поэтому для бизнеса очень важно все-таки следовать вот этим вот простым правилам, которые вы видите на нашем слайде. Опять штрафы какие-то гигантские, 5 миллионов здесь, во-первых, это только мнение, то есть ожидается, это еще не точно. Вот, но рассчитывать, что это что-то будет там, Господи, ладно, уплачу, не стоит. Да. Не стоит, здесь так не бывает. Вот, поэтому, по большому счету, у нас получается, что соблюдать это законодательство будут обязаны все компании, у кого есть, ну, как минимум, сотрудники. Да, и если вдруг вы работаете с персональными данными ваших клиентов активно, если у вас физические лица, которые оставляют какие-то свои контактные данные, почты, e-mail, да, то тоже на ваших сайтах везде должны быть политики размещены, как это вы делаете, как вы храните, и должны вы соблюдать, соответственно, все вот эти вот заявленные вами, скажем, условия по обработке персональных данных. Вот, и обеспечивать конфиденциальность и сохранение в обязательном порядке и назначение соответствующего ответственного лица. Вот, как правило, эти функции выполняет HR, прошу прощения, или PRO в компании. Вот, но я этот слайд добавила для того, чтобы просто люди обратили на это внимание, потому что я точно знаю, что очень мало кто об этом слышал, и я бы очень хотела, чтобы этот вебинар был полезный для тех, кто уже много знает. Но вот какие-то вот вещи, может быть, все-таки для вас новые, поэтому, пожалуйста, обратите внимание.
Ну, я действительно редко слышала о том, что у бизнеса возникают вопросы о вот как раз-таки защите персональных данных, хотя я сейчас вспоминаю, что когда я устраивалась на работу, я подписывала кипу документов, среди которых как раз-таки был вот этот самый заветный листок, что я разрешаю использовать мои персональные данные. Здорово. То есть резюмируем, специализированного какого-то отчета нет по соблюдению законодательства в области защиты персональных данных, но есть, так скажем, требования, да, Да, которые и плюс еще распространяются есть на всех. отчет, смотрите, ей будет Ага. отчет в случае, если вдруг утечка данных произошла, то да, Вот. нужно обязательно делать отчет. Да. Вот, Отчет как таковой, вот. вот он только в случае, если критических каких-то моментов. То есть пока у вас все хорошо, то будьте добры, просто соблюдайте. Как только у вас плохо, будьте добры, доложите. Мгм. То есть такой эпизодический, когда Мгм. произошла утечка. Понятно. Ирина, можете, пожалуйста, дать советы какие-то общие, да, в плане соблюдения этого закона? Что нужно делать? Ну, вы уже частично сказали, да, Мгм. HR, PRO, вот чуть-чуть конкретнее. Ну, во-первых, если у вас есть сотрудники, а у вас наверняка они есть, начните с ними подписывать согласие на обработку персональных данных, если вдруг вы этого еще не сделали. Если вы работаете с физическими лицами, чьи данные вы собираете, тоже максимально доступным образом разместите правила обработки персональных данных, обеспечьте сохранение конфиденциальности, то есть так, чтобы они хранились на каких-то шифрованных пространствах, не были доступны для утечки. Мгм. Вот. И, наконец, назначьте офицера соответствующего и следите за изменением законодательства. Мгм. В общем, офицер по AML, офицер по персональным данным, бухгалтер, налоговик, бедный бизнес воя. Ну, это везде так, если честно, Да. да, вот, просто когда, если вдруг бизнес здесь появлялся еще до вот введения всех этих требований, то, конечно, тяжело к ним привыкать, но если Да, ты, да. да, если ты приходишь вот уже сейчас с какой-то другой юрисдикции, то все кажется, в общем, вполне себе обычно. Другое дело, что штраф, конечно, может быть выше, чем мы привыкли. Ну, кстати, соглашусь, действительно, смотря с чем сравнивать, да, если сравнивать с ОЭ там 10 лет назад, это, конечно, небо и земля. Коллеги, спасибо вам за внимание, за ваши вопросы. Вижу, что их очень много, да, как уже сказали, что можете писать вопросы по ссылочке в компанию Make Fortune. Коллеги проконсультируют вас, дадут вводную информацию, если нужно, предложат коммерческое предложение, да, чтобы вы рассмотрели их услуги, и тогда уже можете двигаться в нужном направлении. Мы сейчас плавно переходим, ну, хочется сказать, к практической части нашего семинара. Я хочу взять здесь инициативу в свои руки, да, продемонстрировать мой экран. Реало — это сервис, это правовая система для бизнеса. Это та программа, которую разработала наша компания. Make Fortune является одним из наших клиентов. Спасибо вам за это, Ирина, что в свое время поверили и научили, и дали возможность, да, своим сотрудникам сверяться с законом, принимая важные решения и консультируя ваших клиентов. Вот, сейчас вы увидите сервис Реало. Да? Напомню, что это правовая система для бизнеса. Кто целевой пользователь, кто целевая аудитория? Это любимые бухгалтера, любимые налоговики, любимые юристы, да, консультанты, те, которые, ну, с законом практически каждый день работают. И это ваша палочка-выручалочка, наш инструмент, который экономит. Вот у меня есть один клиент любимый, он говорит, ну, на самом деле у меня все клиенты любимые, и он говорит о том, что экономит с помощью нашего сервиса до 6 часов в месяц, только он один. А представьте, если несколько сотрудников пользуются. Ну, в общем, я тут ушла в лирику, давайте к делу. Что мы сделали? Мы пробежались по всем сайтам официальных министерств и загрузили законы в одно окно. И, о, аллилуйя, законы доступны для поиска, потому что все они в машиночитаемом виде загружены в наш сервис, это больше не PDF-ки. Для чего я рассказываю? Мы здесь с Ириной, да, в течение часа обсуждали разные требования. Они, конечно же, требования прописаны в законе, как по налогам, как по UBO, по AML, по защите персональных данных. Ну, то есть эти законы все нужно знать. И как вы их узнаете? Вот с помощью нашего сервиса. Ну, допустим, хотите вы узнать что-то про корпоративный налог. Вам просто достаточно вписать ключевое слово в наш поисковик. Если, допустим, я ищу основной закон, то я выберу тему Decree Law, да, не тему, а Document Type, да, это уровень законодательства, это как федеральное законодательство. И дальше у меня в топе появится 3 документа.
Два из них это изменяющих документа, да, написано amending, и 47-й закон это основной документ по корпоративному налогу. Ровно по такой же схеме мы с вами можем найти, допустим, законодательство по анти-мани лондерингу. Я просто вбиваю AML, и дальше у меня перечень документов на заданную тематику. Опять же, если еще основной закон, включаю фильтр Decree Law, да, проваливаюсь сюда, и вот он, 20-й закон от 2018 года, это как раз-таки тот закон, о котором говорила Ирина, где прописаны конкретно бизнес-активити, да, компаний, которые должны соблюдать эти законодательства, и все штрафы в том числе. Что глобально сделала наша команда? Ну, поиск мы уже с вами посмотрели, да, это первая фича, то, что легко по одному-двум ключевым словам ищется нужный релевантный документ. Второй момент, мы добавили линки, знакомые нашему глазу, то есть очень легко переходить как внутри законодательства, так и, допустим, на некие executive regulation. Они на самом деле no-name, без номера, без племени, да, как я люблю говорить, поэтому очень сложно executive regulation искать в Гугле, допустим, а в нашем сервисе он обладает вполне конкретным названием, это Cabinet Decision номер 10. Ну, кстати, я показываю сейчас документ, который not enforced, и это третья фишка нашего сервиса, то, что мы все законы, мы их проиндексировали, статус им присвоили. И этих статусов бывает три по общему, если сказать. Первое это в силе, второе это не в силе, и третье это в силе с поправками. Так вот, кстати, если мы будем возвращаться к 47-му закону, так, сейчас я его найду, да, на самом деле, даже не к 47-му, к 20-му закону, если будем возвращаться, мы видим, что он был выпущен в 2018 году, а потом был дополнен дополнен или изменен двумя законами, 26-м и 7-м, соответственно, в 2021-2024 году. Ксюш, я тебя прошу, что перебиваю, потому что я думаю, что основной это вопрос. Это очень здорово, реально очень здорово, но мне кажется, что в первую очередь ты должна была сказать это про языки, то есть с какими языками можно работать. Да. Ах, да, действительно. Иногда, лично я очень страдаю, когда читаю законодательство на английском языке, поэтому наша команда перевела часть законов, это примерно 30%, переводим главный уровень законов, верховный, так скажем, Federal Decree Law, да, федеральное законодательство, и также много чего мы перевели для бухгалтеров, потому что все-таки юристы, они привыкли читать на английском юридическом, привыкли вы, Ирин, к этой терминологии, да, вам просто. А как же быть нам, специалистам, которые, допустим, в налогах или в HR разбирается? Поэтому для вас, дорогие мои, мы перевели на русский язык. Причем хочу отметить, да, на самом деле самый частый вопрос на презентациях: а кто переводчик, Google или ChatGPT? Но нет, юриспруденция — это наука точная и требует очень большого внимания. Поэтому переводят наши собственные юристы. На самом деле у нас двухступенчатый перевод. Переводчик переводит, а юрист выверяет юридические смыслы. И у нас глоссарий есть наш собственный, то есть терминология, она консистентна по всему законодательству. Не будет такого, что в одном законе у нас налоговая декларация, а в другом законе отчет, допустим, по налогам или отчетный документ по налогам. Нет, это везде налоговая декларация сквозь все законодательство. Поэтому одним легким нажатием, хочется сказать, брюки превращаются, но скажу о том, что одним легким нажатием закон переводится на соответствующий язык. Кстати, арабский тоже есть. Если вдруг у вас есть ПРО, да, как правило, они арабоговорящие, да, то, соответственно, им тоже будет удобно пользоваться нашей арабской версией сервиса. Если вы привыкли читать документ в оригинале. И если вы обладаете такой привилегией, да, знаете язык, то наслаждайтесь, пожалуйста. Могу даже показать, как это работает. И даже интерфейс справа налево перевелся. Резюмируем. Все законы в одном месте, у вас есть ссылочки, и у вас есть, самое главное, все изменения в одном документе. Теперь вы больше не будете принимать решения на неактуальных законах, а наоборот, да, будете уверены, что вот эта версия законодательства, она актуальна. Сегодня у нас 5 марта. На 5 марта 2025 года. Ну и также для всех участников нашего вебинара у нас, конечно же, есть подарок. Да, спасибо вам большое за уделенное время. Акция действует 12 месяцев плюс 1. 1 месяц идет в подарок. Поэтому пишите.
Не упускайте эту возможность получить сервис еще с дополнительной выгодой. Мне кажется, ты еще Конкретно. не сказала вот очень важный Ага. момент. Смотри, вот на главной странице у вас законодательство, есть обзоры законодательства, что очень Да, важно, да, да. когда у тебя нет точного конкретной ситуации, но ты просто хочешь изучить. Ты можешь всегда пойти в конкретное законодательство, и что касается, допустим, corporate tax, НДС, то у Или вас, email. или даже email, да, то у вас это все структуризировано, я прошу прощения, в одном месте, и, соответственно, еще у вас прикручены AI-ассистенты, да, то есть Да. это очень важно, прикрученный искусственный интеллект, то есть некоторые вопросы вы можете решать прямо внутри вот этой базы данных, да, и искусственный интеллект работает только по законам, то есть он вам прям будет со ссылками на конкретную статью конкретного закона отвечать, да, его надо проверять, да, мы все понимаем, что это пока еще не perfect, работает в принципе, но в любом случае это всегда очень хороший помощник, да? Да, такой дополнительный инструмент, да, который ускоряет все процессы. И главное, что вы вовлечены, вы главный человек, который принимаете эти решения. Поэтому часто там какие-то такие юридические, налоговые вопросы отдавать на аутсорс можно, да, вот какие-то общие моменты, но высокорисковые решения, конечно же, лучше самостоятельно сверяться с законодательством. Поэтому это важно, и важно в том числе в ОЭ. Долгое время вообще читать закон в ОЭ было не принято. А знаете почему? А потому что он на арабском языке пишется, да, то есть переводный английский, арабский переводится с английского, мы свои русские мысли переводим на английский, и тут просто возникало очень много сложностей, и поэтому сформировалась такая устойчивая привычка, что лучше я даже читать это не буду, у кого-нибудь спрошу. Ну, когда, как я уже немножко повторюсь, можно спрашивать в каких-то общих случаях, но когда вещь идет, допустим, разговор идет об email, о персональных данных, с огромными штрафами, огромная ваша персональная ответственность, то лучше, конечно же, изучить и быть специалистом в этой отрасли, даже если вы не юрист, даже если вы бухгалтер, налоговик, там, HR-менеджер, допустим, или AML-офицер, ну, или собственник бизнеса, особенно малого и среднего, когда на ваших плечах вообще лежит вся ответственность. Так, Да. давай тогда подведем итог. Давайте. Уважаемые слушатели, зрители, мы сейчас с вами разобрали ряд вопросов, касаемые НДС, корпоративного налога, главной сдачи отчетности, что очень важно. Поговорили про финансовую отчетность и аудит, про ЮБО, АМЛ, про защиту данных. Большое вам спасибо, что вы нас послушали. Пока еще не отключайтесь, потому что впереди еще будет много интересного. А именно... Коллеги, сейчас продублируйте, пожалуйста, ссылочку на получение чек-листа. Там есть Google форма. Если вы не хотите нам писать самостоятельно по тем ссылочкам в WhatsApp, которые мы вам высылали в ходе вебинара, вы просто зарегистрируйте, пожалуйста, себя в Google форме, и мы сами с вами свяжемся, пришлем вам чек-лист и ответим на все сопутствующие вопросы. На самом деле, хотела еще, Ирин, в финале нашего разговора поговорить о том, что есть... Ну, вот мы сейчас с вами, по сути, обсуждали два способа получения информации. Можно обратиться к вам, как консультантам, да, как аутсорсингу, и узнать больше о бухгалтерском, о налоговом сопровождении и о других нюансах. Можно пойти поискать самостоятельно информацию в нашей системе РИАЛО. Какие-то еще есть бесплатные источники, может быть, получения, ну или, может, платные, получение информации, как можно развиваться в этой юрисдикции и делать свой бизнес крепче. Ну вот смотрите, во-первых, мы с вами все-таки все должны всегда в уме держать, что здесь хоть и наш новый дом, но, наверное, все-таки отлично от того, что мы привыкли. И есть какие-то правила, есть какие-то уже установленные традиции, привычки, и им лучше следовать, если вы хотите быть здесь успешным. Что вот мне удалось за все это время, пока у нас здесь бизнес есть, а это уже 4 года, уже скоро будет 5 лет, 5-й год, точно, прошу прощения. Вот. И что мне удалось выяснить, что здесь большое значение имеет также установление правильных отношений, правильных связей с какими-то другими предпринимателями, кто уже имеет опыт, гораздо больше здесь находится, кто знает ответы на вопросы, какие-то инсайты знает, да, потому что есть некоторые вопросы, которые на практике решаются как-то отлично от того, как это где-то может быть написано. Поэтому взять какое-то мнение или просто посоветоваться с тем, как здесь что-то происходит. Допустим, вы выходите только что на рынок, и вам бы хотелось разобраться, понять, вы хотите открыть новую какую-то сферу деятельности, то в этом случае я бы всегда рекомендовала
порекомендовала обращаться в бизнес-сообщество, да, которое здесь уже давно существует, и где вам всегда могут дать совет. Вот одно из таких бизнес-сообществ – это Евразия Гальф, членом которой мы являемся, и я должна сказать им большое спасибо за то, что они открыли для нас свои двери. Наш бизнес действительно очень сильно подрос вместе с Евразия Гальф. В этом году я также стала членом их совета директоров, и я должна сказать, что я искренне благодарна за те связи, за те коннекшн, которые мне там удалось для себя, в первую очередь, как для бизнесмена, да, потому что дело даже не в том, что вы там будете продавать кому-то что-то, да, вы там найдете партнеров, но в первую очередь, кому вы будете что-то продавать, но в первую очередь вы там найдете партнеров, правильных, может быть, даже друзей, каких-то, кто вас направит вполне возможно, потому что действительно комьюнити очень большое и огромное количество разностороннее, разносторонних личностей там, успешных, которые имеют за плечами огромный опыт в ОАЭ, в основном, конечно, там англоговорящие, есть много русскоговорящих, но вы там всегда можете себе найти человека, по интересам, вполне возможно, можете найти там себе клиента, вот, поэтому если вдруг вы еще сейчас находитесь на стадии, когда вы бы хотели узнать что-то больше про ОЭ, про то, как здесь делается бизнес, брать где-то какие-то советы, просто почувствовать себя внутри какого-то живого организма, то я думаю, что вам обязательно стоит рассмотреть возможность стать членом Евразия Гальф или как минимум сходить хотя бы на одно их мероприятие и посмотреть, как это выглядит, как это работает. У них, кстати, сегодня будет ифтар, что-то. То есть там постоянно проводятся мероприятия, где мы все собираемся, где мы все общаемся, иногда вкусно кушаем, иногда просто какие-то напитки, закуски. Это, в общем-то, не важно, но это всегда очень полезно. Главное комьюнити, главное, что вы крутитесь в круге бизнесменов. На самом деле для меня, я тоже имела честь несколько раз побывать на Social Tuesday, называется мероприятие. Кстати, коллеги, сейчас мы демонстрируем на слайде QR-код. Если вы вдруг заинтересованы, посетить пробное мероприятие, просто прийти на социальный вторник и посмотреть, как это все работает, какие там люди, то, пожалуйста, у нас по промокоду, который указан на слайде, по скриншоту вы можете зарегистрироваться на это мероприятие со скидкой 20%. Поэтому эксклюзивное предложение для участников сегодняшнего вебинара, пожалуйста, не пропустите. А я продолжу историю свою. Я присутствовала на некоторых Social Tuesday, когда мы еще только разрабатывали нашу платформу Реало, правовую систему, и мне было очень важно пообщаться с представителями местного бизнес-сообщества и протестировать гипотезу, то есть получить это такой некий customer development у нас был, поговорить с юристами, с местными адвокатами. Я же просто так не могу зайти в бизнес-центр к местному адвокату и сказать: здравствуйте, послушайте меня, пожалуйста, я вам позадаю несколько вопросов. А вот в рамках Евразия Гальф создается такая атмосфера теплая, где вы можете как во время вечера пообщаться, так и на самом деле согласовать какую-то встречу outside, за пределами его. Поэтому такая есть возможность для тех, кто работает в развитии, для тех, кто, может быть, собственник бизнеса и планирует его развивать, интересно и получить инсайты, а главное правдивые. То есть вот некоторые мне прям вот сразу говорили, что в ОАЭ ваша платформа будет идти достаточно сложно. Почему? Потому что все привыкли на консультантов ориентироваться. Но мы не сдаемся, мы верим в нашу платформу, мы знаем, что она точно позволит вам сэкономить деньги, сократить время и жить счастливо и вести бизнес успешно в ОАЭ. Ну что ж, коллеги, я думаю, что мы поговорили во время... Был разговор продуктивный. Ирина, спасибо вам большое, что вы согласились провести такой Ксюш, спасибо тебе. С тобой было очень замечательно. Я думаю, что ты замечательно вела этот вебинар. Спасибо. И модерировала таким образом, что нашим зрителям было не скучно. Мы очень на это сильно надеемся, что было для вас полезно. Вы не зря потратили это время.
Спасибо вам большое. Все вопросы записали. Пожалуйста, обращайтесь в наши компании. Вижу вопросы о стоимости услуг. Понимаете, дело в том, что запросы могут быть разные, и стоимость, к счастью или к сожалению, она не одна. Поэтому обращайтесь в чат к нашим менеджерам, к нашим консультантам, и мы точно уже составим коммерческое предложение конкретно для вас. Мы и коллеги из Make Fortune. Да. И еще раз большое всем спасибо. Я правильно понимаю, что мы всех абсолютно комментарии, которые были, мы все увидим, да, мы ко всем сможем вернуться, да. То есть ваши вопросы не останутся неотвеченными, дайте нам немного времени, потому что их много, за это вам тоже большое спасибо. Да. Ну, заканчивая этот вебинар, я на самом деле хочу вспомнить о том, что в преддверии 8 марта женский день, Международный женский день, и хоть его это не праздничный день, да, он идет за пределами, но мы к нему привыкли. У нас в студии сегодня прекрасные тюльпаны, как напоминание того, что приближается, точнее, весна уже наступила, приближается праздник, да, и этот теплый, весенний, привычный праздник. Поэтому всех представительниц прекрасного пола поздравляем с наступающим 8 марта, желаем вам цвести, развиваться, благоухать, и чтобы в вашей жизни были только хорошие события. Большое всем спасибо, всего доброго, хорошего окончания дня. Надеюсь, ваш бизнес будет успешным. Если нужно, мы вам обязательно в этом поможем. Спасибо. Коллеги, до свидания. До свидания.